嗯、好吃吧？起 Настоящая коррупция, она не в кабинетах врачей или не в, не в классах, где учителя собирают по 5 гривен. А настоящая коррупция находится в тех кабинетах, где люди распределяют бюджет. По неофициальным данным, сегодня 30-40-50% денег бюджетных, которые собраны в виде налогов, оседают в карманах тех людей, которые их распределяют. Либо их родственников, либо их э, дочерних предприятий, которые они вместе со своими родственниками учредили. И мы должны просто их предупредить сейчас официально, что хватит хапать. Потому что наступит такой момент, когда за руки будут хватать прямо в кабинете. Если это не будут на... просто люди с наручниками, которым это э, власть поручила, то это будут люди из общественности, люди понимаю, из народа, которым это просто это надоело. Меня очень смущает, например, то, что стоимость строительства Донецкого аэропорта в три раза больше, чем стоимость строительства Вроцлавского аэропорта в Польше. Это очень странно, потому что у нас, как известно, стоимость рабочей силы и зарплата меньше. И кроме того, Вроцлавский аэропорт больше и по площади, и по техническому оснащению должен быть дороже. Это указывает на то, что закупки материалов и так далее осуществлялись по странным схемам и непонятно, где делись деньги. В, странах, в некоторых странах Азии, где идет реальная борьба с коррупцией, был виден такой закон, когда если закупки неких товаров осуществлены властями выше, чем рыночная цена, автоматически открывается расследование уголовное дело. В нашей же системе у нас проверяют только документы. То есть если все правильно, закуплено по правилам, то как бы все нормально. На самом же деле это является грубейшим э, нарушением и издевательством над гражданами, поскольку на эти, на эти цели ходят наши с вами налоги. Все. Разменяйте кто-нибудь гриму, да? Кто Я Слушайте, тебе давал гриму. Да нету ничего. Народ, это тебе. Вот мелочевка, которая будет стоить вот те вот самые избирательные бюллетени, которые будут опускаться в урны, да, прекрасно знают, как вместе дружно деребанить государственные бюджеты наши с вами деньги. Спасибо.